Привет, друзья! Все прослушки, что публикуются, по-моему, это ускоренные вбивания гвоздей в крышку гроба диктатуры. Потому что Лукашенко после первых двух аудиозаписей опять в третий раз за последнее время меняет всю верхушку силовых структур. Опять новые назначения, опять у него паника, истерика. Мы это сегодня все увидим. Но самое главное, вчера поздно вечером опубликована прослушка ближайшего его сподвижника, его личного пресс-секретаря. И опять все касается вокруг гибели Романа Бондаренко. У них паника. И, судя по всему, этих гвоздей в ближайшее время в ихнюю крышку мы увидим очень много. Друзья, заметна очень серьезная паника, которая с каждым днем все быстрее приходит к диктатору. Диктатор в третий раз за последние 2 месяца делает перестановки в силовых структур. Кого-то срочно он отправляет послами в Армению, Азербайджан, Китай. А самых отмороженных, которые разбили со своим отрядом гиен, это начальник ГУБОБика, одно единственное стекло за все время протестов, когда врывались в кафе за протестующими. Самого отмороженного он делает главой внутренних войск. При этом, собирая коллегию своих силовых органов, он их просит всех понять и уже начинает перед ними оправдываться, что это не переворот, не поймите правильно, это сейчас требует повестка дня. Я только не понимаю, когда он перед ними оправдывается, что они пишут в блокнотиках. Я заранее прошу прощения у тех белорусов, у которых его физиономия и речь вызывает нехороший рефлекс, но это буквально 1 минуту. Посмотрите, как он оправдывается и как он им обещает, поймите, это не переворот. Сутью нынешних назначений и перестановок будет то, что мы придаем большее значение в МВД системе общественной безопасности. Вы, наверное, это заметили. Здесь никто не должен быть в обиде из прежних твоих заместителей, первого особенно. Здесь нет того, что мы не доверяем кому-то и так далее. Просто, исходя из нашего уже опыта, исходя из ситуации в стране, последних событий, мы убедились, убеждаемся и понимаем, что и в будущем направление общественной безопасности для нас будет наиважнейшим направлением работы нашей милиции. Вот и все секреты, чтобы тут не копались и не думали, что мы какой-то переворот совершаем. Также вчера парламент диктатора срочно принял закон, где они будут лишать гражданства жителей Беларуси за то, что у них другие взгляды. Если они с идеологией диктатора не согласны, они могут быть лишены гражданства, теоретически высланы в неизвестность. Но, судя по всему, у канала Нехта очень много гвоздей для крыши гроба Лукашенко. Они начинают их выдавать порциями и тем самым провоцируют власть на непонятные вещи. На ошибки. Потому что те не знают, что еще известно станет людям и как надо оправдываться. Отсюда срочное назначение отморозков. В прошлом видео, которое у нас уже набрало 1500 комментариев, я думаю, вы согласитесь, что уже никто не сомневается, что это реальный разговор.
Была дискуссия, специально это сделано, чтобы отмазаться или нет. После того прослушки, что мы сейчас послушаем, я уверен, что это не была попытка отмазаться. Это реальные сливы. И реальные сливы, думаю, внутренней какой-то безопасности спецслужб КГБ. Не может сливаться, если Лукашенко берет на личный контроль и гарантирует им безопасность. А дальше вы услышите, что первый даже знал и давал распоряжение ездить, разрешение, вернее, ездить и снимать ленточки. После этого видео у меня, аудио, у меня создалось впечатление, что все эти неблагонадежные, вернее, неравнодушные граждане, которые срезают ленточки, и вообще все, на чем сейчас держится Беларусь, это его шайка там из 10-20 приближенных человек. Потому что это у них прогулки, и они по всему Минску ездят, срезают ленточки, пьют, их охраняет ОМОН, ими занимается лично министр МВД, за ними ездят везде бусики охраны. Они пьют вино, иногда просят что-то покрепче, им выдают оружие на всякий случай, хотя с ними чемпион мира 6-кратный по всем там боям без правил. И у них это развлечение. То есть все, что Лукашенко рассказывал о неравнодушных гражданах, это всего лишь группка 10 человек, нет, их там 12, которые ездят по Минску и снимают. За 3 месяца, кто снимал ленточки, я, наверное, еще увидел видео 4, где там бабуля какая-то снимает, там дедуля, и в принципе все. Давайте мы не сразу, там очень длинно, я чуть-чуть порежу, но чтобы вы поняли, и мы будем сразу обсуждать, насколько это реально, насколько они с другой планеты, насколько им все равно, и они верят в свою безнаказанность, и они берут с собой оружие. Даже эти спортсмены и девушка-пресс-секретарь, они готовы были за ленточки убивать. И в итоге это и произошло. Начинаем. Алло. Дим, Да. у нас уже вырубили интернет просто. Я понял, тебе пишу, я уже ничего понял. ничего не доходит. Слышишь, а ты можешь мне дать номера машин всех собрать? Ну, в ближайшие там пару часов хотя бы, там не срочно. Так о каких машин скажу? У меня только Смотри. вот эти две, про которые говорят. Нет, мы договорились так. Ну, нам же надо где-то всем вместе встретиться и где-то машины оставить. И пересесть. Так. Мы договорились, что сделаем это. Мы вот подумали вчера с Ксюшей и Сергеем, и сейчас я с Шахраевым проговорила. Мы договорились, что можно это сделать возле Дроздов, чтобы спокойно оставить машины, все там на стояночке возле Царских ворот. Но единственное, что он попросил у меня номера. Мы там их всегда, все спокойненько построили, сами бы вышли, посовещались минут 15-20, ну, потому что надо что хоть в целом понимать, знаешь, кто на телефон снимает, кто разговаривает, кто что, на случай разных сценариев, скажем так. Ну, знакомиться вообще друг с другом и понять, как мы действуем. Вот, пересаживаемся и на прогулку. Вы поняли, у них это называется каждый день вечерние прогулки. Они собирают номера машин, которые будут, а их всего 2. И там все соучастники, которые причастны к убийству Романа. Отлично. Да, поэтому я только возьму номера Шакуты. Да.
Да, на чем он приедет. Ну и все, остальное все там. Всё Да, своё. смотри, а кто за рулем вообще? Ну, я думаю, В общем, я тут кусочек убрал. Они долго спорят, кто будет за рулем какого микроавтобуса, потому что у них 2 микроавтобуса, предстоит им еще пить. Вот. У этого президента Федерации хоккея есть только 1 водитель, надо искать 2. И тут к этим 2 микроавтобусам по 6 человек появляется неизвестный джип. И они ни разу не скажут, кто в нем находится, но водителя у этих людей заберут. Вот, ты знаешь, ну давай я сейчас с этими ребятами созвонюсь, которые... да. Может быть, они бы вдвоем и сели бы за руль. И мы бы никого лишнего не брали. И спрошу вообще, да, на чем они в принципе передвигаются, как они это видят. Ну, Да, они-то, конечно, видят это, как видим мы, потому что им-то вряд ли задача ставилась, там, что машину брать понятно. за рулем. Не, так вот, Понятно, вот им было просто бы- была задача поставлена присоединиться к нам. Так вот, и было бы здорово, если бы они вдвоем сели бы за руль, оба. Мгм. Мгм. И все. А мы, у меня есть от российского посла 2 ящика Массандры. Шутка. Нет. Ага. Хорошо. Так что, тогда уточняю по поводу, сели бы они за руль. Там номера Да. крутим тогда, да? Там около Дроздов. Ну да, мне тоже. Я вот спрашивала сейчас Шахраева. Он говорит одно из двух. Или если вы не будете близко на busах подъезжать, а, например, ну просто какая у нас тактика? Если мы ставим просто где-то автомобили и идем как бы группой по, ну, просто мониторим ситуацию, кому-то подходим, что-то делаем, то тогда это, ну, он говорит, я там дам Купракову ваши номера, и как бы вопросов не будет вообще никаких. Ну, если, конечно, там мы будем близко и там совсем идентифицированы, то, конечно, тогда лучше снять. Потому что мы уже смеялись и вчера, и сегодня, что круче всего будет, если нас не чужие, а свои ассоциируют. Да. Не, ну хотя такого, конечно, не может быть. Ладно, хорошо. Ну, так что, тогда в 9 или чуть раньше, или без 15, там 9, чтобы в 9 уже нам выдвинуться. Давай в 8:30. 8:30. Хорошо, Да. тогда мне надо в 8 часов уехать из работы, чтобы переодеться быстренько. Угу. Хорошо, ты в дороге, да? Да, по трассе, да. Ну все, тогда там я попозже тебе тогда позвоню. Хорошо, давай. Давай, на связи. Все, Мгм. пока-пока. Пока-пока. Алло. Дим, Да, Анатолий. ну что ты делаешь? Ничего дома. Валяюсь. Ага. Сил набираешься. Да. Понятно. Массандру брать? Друзья, а мне одному показалось, что это, назовем мягко, флирт. Кого? Массандру. Ну, смотри, я же за рулем. А, точно. Ну. Алло. То есть водитель всегда должен в машине быть, правильно я понимаю? Ну, мне кажется, на всякий случай, да. А, ну да. Мало ли что. Да. Открыл, Я понял. значит, ну, еще припарковаться надо. А так, машины все время где-то поблизости, но они должны быть близко, ну, как мне кажется. Да, я понял. Хорошо, все, договорились. Сейчас тогда буду разговаривать с водителем. На месте. Ну, Давай, ну, все, как сейчас тогда? перезвоню. Дим, и мне Да. нужны номера машин же, твоей и этого Дмитрия. Это Дмитрий, я тебе уже сбросил. Шакуты. Блин, у меня интернет. Алло? Алло. Дима, я тебе сейчас перезвоню, хорошо? Давай. Пару минут. Давай. Ага. Алло. Дима, ну что? Да. Ну, сейчас с водителем разбираюсь. Так есть Мой. или нет? Мой водитель уже пиво выпил. Выпил? Да, мой. Отличный Да. водитель. Ну, в воскресенье он с деревни приехал, выпил пиво. Утром выпил, можно и целый Утром день. выпил, день свободен.
Ну, уже звоните, не звоните, я уже никак не могу. Да. Ну, есть Ну, еще слушай, один. Не, есть еще один водитель. Ну, Ага. ну я как бы так. Ну, то, чтобы не, он вроде нормальный, все, ну, как-то я никогда с ним никуда не ездил, поэтому так. Слушай, тут вопрос еще в чем? Я вообще сейчас не поняла. Я сейчас разговаривала с Караевым, Угу. и он сказал, что есть задача и не просто даже, ну, как бы, ставить на место. Ага. А он по поводу нас только что разговаривал с... Ну, понятно. Ага. Да? Ну да. И типа забирать. Так я вот думаю, мы их куда будем паковать? Мы что, потом вместе поедем? Потом? Или как? Угу. Вы услышали весь кошмар происходящего? Лукашенко лично знает о том, кто едет, и еще дает распоряжение, чтобы этих всех замарать в крови, чтобы они задерживали людей. У Лукашенко, наверное, даже 3% нету. Если он лично руководит бусиками, которые должны срезать ленточки. Смотри, так, что ты мне тут прислал? Я уже вижу. Ты мне прислал... Я тебе прислал номер Шакуты машины. Нет, нормально. Так, хорошо. Ну, на всякий случай. А, еще, стоп. Так и тогда сразу же номер этого, Захарова машины, 2020 АА7. Так, а это твоя машина, ты на ней сразу едешь, да? Да, я на ней Вот это сразу МИ. приезжаю, да. Потом мы Слушай, забираем ну, блин, Захарова. как бы номера МИ, это вообще, если честно, огонь. Мы же снимем их. Блин, что-то мне говорит Караев не снимать. Ладно, 00. 20 АА7. АА Ага, АА7. ага. Это тоже машина Федерации Захарова. Ага, хорошо. Так, смотри, Дима. Скажи другу своему, у него же есть инструмент боевой, и не только. Какому другу? Ну, самому Диме? боевому. Диме, да. Что, чтоб взял? Да, конечно. Крайт сказал, что да. Что у него есть. Ага. И тут даже сам Басков офигел, что ему надо, чтобы его друг взял боевое оружие. Делают все, чтобы все были повязаны кровью. Здесь реакция абсолютно искренняя. Он реально офигел. Хорошо. Мы тут берем еще, ну, короче, разные рода. Сейчас я фотки пришлю. Да, пришли. Так что мне тоже брать? У меня тоже есть. Блин, ну тебе вот я не знаю. Сейчас я спрошу. У него параллельно. Мне шеф говорил брать. И тут его недоумение сначала резко сменяется игрой в героя и рассказами, что у него тоже есть боевое, и что он тоже его очень хочет взять. Дима, это все, я не знаю, мы как на войну. То есть для них срезание ленточек – это уже война. Они берут все боевое оружие и готовы убивать белорусов. Блин, ну вроде как все. А вы так, Дима приедет на своей машине, ты приедешь с этим. Я на бусе приеду, да. И второй бус привезет водитель. Я сейчас ему скажу. Так, а ты приедешь вместе с этим. С Пашей. С Павлом И Жанетой, да. и Жанетой. Угу.
Хорошо, я забираю Аню, Лена приезжает сама, Сергей с Дима, с Ксенией приезжают сами. Ну, вроде все, тогда понятно. Ну, все. Ну, я сейчас, мне скажет Да. министр. Да. У меня потому что у меня есть один такой с резиновый. Ну, прикольно. Но он мне сказал его взять себе. Но он сказал мне себе его взять. Ну, я не сильно собиралась, потому что я же, ну, как бы так, ну, они мне показали все, ну, это. Поэтому я не знаю даже. Вот, ну, посмотрим. И для других, на всякий случай, возьмем там такое. Ага, понял. Щадящий режим. Аэрозольчики, да? Ну, да. Аэрозольчики, палочки. Ага. Ну, давай, пакуй. Ты какой-то, не знаю, не такой. Чего, нормально. Потому что я по телефону в обычной связи, так я не знаю, что тут можно говорить. Ну да. Ну ладно, прогуляемся просто вечером. Кстати, второй раз флирт, и она ему в лоб говорит, что-то ты не такой. Смеешься, но что-то ты мне не договариваешь. На самом деле это грустно. Они идут против белорусов и от этого получают удовольствие, потому что чувствуют полную свою безнаказанность, потому что их крышуют в самый верх. Да, попшикаем. Погуляем. Разочками. Да. Хорошо, все. Короче, если что, на связь. Да, 20:30. Да. 20:30. До встречи. Да. Все. Давай. Давай, пока. Алло. Дим, я, как обычно, я только вышла из дворца с шефом, долго говорила, бля. Хамуха мне еще переодеться, опаздываю, как обычно. А ты там подскажи, всех мы же... собирались? Я понял, мы же туда, где мы тебя высаживаем, где ты живешь? Да, где вы меня высаживаете? На центральный вход, на царство. Да. Все, мы на месте. До свидания. Уже. А, вы уже на месте? Ну, сейчас... Да. Ну, я на своей машине. Сейчас, через 10 минут буду там проезжать. Быстро Давай. переоденусь за 5 минут и Давай. выхожу. Давай. Да? Натуль, да. Дима, Да. ну я не буду брать вино, да? Ну, давай... Я не поняла всех реакций. Я понимаю, что все Подожди. стесняются. Не, ну это есть чуть, да, но сейчас дело в другом. Кто за рулем вообще? У нас один водитель. Кто второй водитель? Так от тех ребят водитель, который на джипе на черном. Дим. Да, смотри, водитель есть у них, у ребят этих, да? Ну, да. Поэтому мой водитель федерации садится в белую машину, а один водитель садится в Захаровскую, в черную. Ну, Да. ну тогда у нас плюс один. Самая главная тут деталь – белый микроавтобус, где водитель федерации. Потому что, если вы помните, когда Рому уносили они с площадки, они его посадили или положили в белый микроавтобус. Так что мне брать? Ну, брать все, что есть, бери. Прям два ящика? Да нет, конечно нет. Ну, хорошо. Давай. Все, давай. Мы вот дома пару минут. Ага. Давай. Да, Дим. Анатолий, я думаю, мы поедем к нам туда, на... Я тоже думала, но ребята боевые повезли нас в самый эпицентр. Там, где, по 500 выходит. Ну, мы же, не в детском саду. У нас же образцово-показательная бригада. Поехали к нам, поехали по нашим дворам пройдемся. По нашим это по каким? Ну, просто мы смотрим, тут никого нету пока. Да, ну давай к нам. Давай. Хорошо, сейчас выезжаем. Угу. Алло. Дим, давайте пройдемся по этим дворам.
Ну, давай. Или проедемся, или пройдемся, раз уж мы здесь. Ну, просто нам кажется, что если вглубь зайти, там ленты, муралы и все такое Ну, да, однозначно да. может быть. Да. Ну, что раз уже приехали сюда, давайте Да. пройдемся, потом Давай, пройдемся давай. по Олимпику. Давай, давай, Потом решим, да. куда дальше. Мгм, Ок, мгм. давай. Да, Мгм. конечно. Да, Дим, куда идем? Слушай, ну тут все зачищено. Тут раньше Ага, все фонари, я думала, все там тут бьют все уже. фонари были бело. Ну, возвращайся тогда, едем на Нестерку, на Озерцо, а потом работаем по Дзержинского проспекту. Давай, сейчас. Давай. То есть, если раньше они говорили, это для них отдых, то теперь работаем. Поедем. Ну, смотри, Жанна, ты же сказала, что Озерцо, Нестерка, ну, только по мере удаления объектов. Ну, то есть Нестерка, наверное, ближе всего, потом Озерцо, потом Дзержинского. Давай. Угу. Ну, да, просто что я не знаю там. Все, на Нестерку, давай. Ага. Да, давай на Нестерку. Колесо поворачивайся. Да, Дим. Все, проезжайте вперед и направо. Там большой гараж. Так мы же за вами стоим. А, ты его нашел? Так, ребята. Да, я нашел, быстрее, едьте выезжаем вперед. вперед и направо. Там много поля для действий. Подожди. Собаки рукой. Дим? Ау. Алло. Да, Дим. На Озерцо, да? О, ну да. А дальше, друзья, они 5 минут обсуждают, где взять стаканчики, останавливаются где-то, выбегают, берут стаканчики, хохочут, что они там разлили вино, пьют с горла и тому подобное, и им классно. Если личный пресс-секретарь диктатора ездит каждый вечер срезать ленточки со своей бригадой из 12 человек, у диктатора даже, наверное, не 3%. У него есть отморозки, у него есть секретарь со своей гоп-компанией. Это вся его поддержка. Если вы досмотрели до конца, подписывайтесь. И мне очень интересно ваше мнение, оставляйте в комментариях, потому что я абсолютно все читаю и абсолютно всем отвечаю. Живе Беларусь! Диктатору скоро финиш.